Всем привет, с вами Lock Repair. Сегодня буду устанавливать замочек Aqara D100 вот на такую дверку. Сейчас здесь стоит замочек фирмы Guardian. Вот он, Aqara, уже лежит подготовленный, клиент его уже настроил под себя. Готовый результат чуть позже. Итак, закончил я с установкой замка Aqara D100. Вот так это все красиво выглядит. Осталось только маленькое отверстие от старого замка, еле заметное. Так это все красиво выглядит. Данным образом выглядит ответная планка.